Значит, МАН ТГ стучит в двигателе. Что стучит, форсунка или двигатель, тяжело сказать. Ну и показываем мы, каким образом мы определяемся. Причина все-таки в двигателе или в топливной аппаратуре. Обращаем внимание, заводим двигатель, увеличиваем обороты и на оборотах глушим. И слушаем внимательно стук. То есть, если стучит форсунка, в момент, когда глушишь, стука не должно быть. Стук, то есть одновременно выключая зажигание, отключаем топливную аппаратуру. Если же стучит двигатель, стук будет продолжаться до последнего оборота двигателя. Юрчик, запускаем. Давай обороты! Все. Двигатель заглушили. И слышно стук утихающий на момент, когда заглушили. То есть в итоге у нас стучит двигатель. Юрчик, еще разочек, давай. Увеличь обороты, а потом резко глуши. Давай. Наша команда профессионалов успешно выполняет сложные ремонты, применяя оптимальные решения для обеспечения надежности и длительного ресурса двигателей. Если вы хотите получать каждую неделю новые видео об особенностях ремонта двигателей и топливной аппаратуры на СТО КОВ, подписывайтесь на наш канал.